Я приветствую вас. С вами Лика. Я благодарю всех, дорогие мои, кто приходит на мой канал, смотрит мои расклады, поддерживает меня, ставит лайки, пишет комментарии. Комментарии очень важны, потому что я понимаю, куда дальше двигаться, да, чтобы делать для вас расклады. Те, кто подписывается, остаются со мной. Мне очень это все приятно, и для меня это ценно. Спасибо вам огромное. Тема нашего расклада сегодня. Посмотрим на ваши отношения. Что говорят карты? А там по ходу уже будем разбирать. Так сказать, просто откроем сегодня страницу, да. Что было, может, что будет, карты покажут. Что на данный момент. Сейчас расслабьтесь, отпустите все мысли, постарайтесь ни о чем не думать. Побыть наедине с собой, да. Давайте посмотрим сигнификацию. Не будем, да, говорить на какой вопрос, мы просто посмотрим, кого покажут. И оттуда будем уже отталкиваться. У нас сразу выходит мужчина. Огненный, страстный, сексуально притягательный. Энергетика достаточно такая сильная, я скажу. Да? То есть этот человек, как лидер, он может за собой вести людей. К нему прислушиваются, его уважают. И он может быть хорошим наставником в жизни, другом хорошим, да. То есть к нему люди могут обращаться за советом. Он умеет руководить, умеет проектировать планы, умеет добиваться целей. Мужчина в данный момент находится на перепутье. У него борьба идет между разумом и сердцем. То есть мысли говорят одно, сердце говорит другое. Также он мог повиснуть в этом состоянии, да, застыть, так сказать. Здесь карта двойка мечей в этой колоде. Здесь она именно в страхе находится. В страхе будущего решения. Вообще, как решить ситуацию, как принять какое-то решение, да. Здесь он мог получить тоже какую-то информацию. Может, сейчас от него требуют ответа. Или судьба от него сама, да, требует какого-то шага. Это касается прошлого. Две двойки вышло. Он, вы знаете, он очень импульсивный, такой наполненный жизнью человек, да. То есть он все время в движении, всегда горит какими-то идеями. Он очень много может, говорю, сделать, еще раз повторюсь, да, добиваясь своих, так сказать, целей, своими амбициями. Но в данный момент он прям, во-первых, застыл где-то из прошлого. Вот это вот то, что ему нужно принять, это ему из прошлого принесло. И он прям на месте стал вот, топтаться и сидит. Прям топчется и не знает, куда идти. Луна это подтверждает. То есть он просто понятия не имеет, что ему дальше делать в этой жизни. А сейчас будем смотреть, почему у нас вышел мужчина и почему он в таком тупике. То есть по Луне он может и ночами не спать, да, и подсознание его прям из прошлого что-то, так сказать, прям тюкает ему, знаете, вот в том плане, что он может что-то когда-то либо не доделал, либо сделал, но неправильно, и теперь думает, что он причинил кому-то боль, или ошибся, или совершил такой поступок, который сейчас ему напомнили. Он пытается в этом разобраться, прям ищет все равно какие-то выходы. Вот я говорю, поэтому он в этом состоянии сидит в таком состоянии, да, что двойка мечей и двойка жезлов. То есть он как бы, смотрите, перебирает, да, вот здесь старые какие-то вещи, старые воспоминания, может быть, то, что у него есть какие-то даже дома вещи, да, которые ему напоминают об этом моменте, в котором он сейчас так застыл, в котором он сейчас пытается понять, как ему дальше двигаться, да. Давайте посмотрим, а почему, да, почему он в таком состоянии, почему, что происходит, что от него хотят, как это будет касаться вас. Ну, это напрямую касается вас. Теперь ваш сигнификатор вышел, да, то есть королева пентаклей. Женщина, которая умеет уже все, скажу так, да. То есть и дома очаг у нее всегда, как говорится, да,
под защитой, всегда в камине огонь, да, ну это я образно, да, всегда тепло, уютно, вкусно приготовит, дома чисто. И также хорошая мать, замечательная жена, и в работе у нее все ладится, да, если она не домохозяйка, а имеет свое какое-то направление в деятельности, то у нее и там все прекрасно складывается. Королева Пентаклей – это материальная сторона, да, больше человека, но стабильно. Стабильно во всех сферах жизни. Здесь карты говорят так, что вы от него очень давно ждете решения. Помните, я вам вначале говорила, что ему судьба говорит о том, что ему пора принять решение какое-то очень важное, да, по поводу дальнейшего пути. Вот в данном случае так и получается. Вы ожидаете от него ясного решения. Может быть, даже какой-то точки, которую он все тянет, а поставить ее никак не может, решиться на что-то не может. А вы ждете. Вы прям вкладывались. То есть, может быть, от него судьба и требовала, что он должен был что-то еще вложить, чтобы у вас получился как-то какой-то компромисс, да, в каком-то моменте, или вы к чему-то уже пришли. Но вы прям ожидаете этого роста, этого прогресса и этого ответа от него решения. Вы элементарно ждете от него открытости. В принципе, по королю жезлов, да, это, говорю, достаточно страстный мужчина, яркий, и завоевать может свою женщину очень такими поступками, ну, от которых будут, как говорится, бабочки в животе, да, порхать. Но здесь вы от него ожидали эмоциональной стороны, что он вам скажет, что я тебя люблю и я хочу быть с тобой. Вот этого вы от него ждали. Вы ждали от него союза, потому что вы готовы. А он в данной ситуации, ну как я еще вроде там, может он, знаете, как рассуждает, ну вот встречаемся достаточно, меня это устраивает, да, там, ну, может съехались, живете вместе, вы хотите официальный брак, да, допустим, там свадебное платье, родственники приехали, ну то есть, да, такие традиции, которые вы поддерживаете. Он может с вами не поддерживать этих традиций в данный момент, он как бы считает, что может быть это не нужно, у нас же и так все хорошо. Но у вас произошел момент, что вы его поставили перед этим выбором. И сейчас вы ждете от него решения. Потому что вы хотите видеть как бы с собой короля кубков, который влюблен, любит и вами дышит. А он пока дышит в большинстве случаев с собой, так скажем. Да? То есть он... Мы сейчас посмотрим, какие чувства, какие мысли вот карты нам раскроют все-таки про него правду. Вообще, что этот мужчина, да, от вас хочет. Здесь вы ждете от него совместных планов. Именно построения совместного будущего. Давайте посмотрим его реальные мысли, да, его мысли вообще о вас, как он для себя сказал, кто вы для него, да, вот сложно, но вот так. Кто вы для него, как он вас вообще видит, что он думает, давайте вот так, что он думает. Ну, идет так. Вы вышли здесь уже той мастью, когда, скорее всего, когда вы познакомились, когда вы встретились, когда вы притянулись к друг другу, да, вы были на одной волне. Вы такая же яркая, харизматичная, сексуальная, притягательная. Мужчины прямо мимо вас проходя, они прямо обворачиваются, смотря вам вслед. И он вас завоевал. Он прямо был этим горд настолько, что вы его женщина теперь, да, как бы венец его победы был в том, что вы открылись и стали вот из этой королевы жезлов любить его, открылись прямо всем сердцем. То есть, смотрите, с одной стороны, уже хорошо. Он король чаш, вы королева чаш, да, выходите. Но сейчас мы говорим о том, что он вас завоевал вот такой. И вы стали преданы ему. И это привело вас в зависимость, да, в этих отношениях от него. Он это понял. И вот сейчас он встал на распутье. Опять, смотрите, двойка, у него двойка, третья двойка выходит, теперь пентакли. Он как вот на качелях сидит. А
все-таки, может быть, у меня есть еще какие-то возможности в этой жизни, да, не только как бы сейчас прямо официально там все уйти в этот брак, официально уйти в эти отношения, строить семью и так далее. Он начал задумываться. Вот я девочке говорю, как есть. В данном случае он думает, он понимает, что вы для него очень была яркой, все, сейчас вы стали для него мечтательной, любящей, более эмоциональной. И где-то у него начали приходить свои искушения по поводу будущего. Давайте посмотрим вообще, что он к вам чувствует, и отсюда мы уже как бы будем понимать, почему у него такие мысли. Почему дьявол вообще вышел у него в мыслях, который его путает, в принципе. Паш Пентаклей упал. Так, сейчас я... Паш Пентаклей. Посмотрим, кто и что у нас планы какие. Знаете, как он это видит? Он видит, что вы им манипулируете сейчас. В его планы в ближайшее время входило просто наполнение романтики, да. Я скажу так, что он к вам чувствует. Он любит. В душе он вас любит, да. То есть есть у него чувство, да, которое его наполняет. И вот в планах было вот этот период цветочно-букетный продлить. Но когда вы стали на него давить, своим уже, да, как бы говорится, весом, да, что вы уже достигли того уровня, что я хочу быть вот так, прими решение. Там, может быть, даже какие-то вы ему условия поставили, да. По магу вы начали им манипулировать. Из-за чего сейчас возникли у вас и конфликты, и все остальное. Он сопротивляется вашему руководству в ваших отношениях. То есть, я говорю, он в планах, видите, как он еще, ну, так сказать, не вырос короля Пентаклей, да, он еще пока паш Пентаклей, у него в планах вот так вот быть. Наполненный любовью. Ну, все же хорошо, как я ему вначале, да, сказала, ну, все же прекрасно, мы и так живем, мы и так постоянно вместе. Все как бы, ну, его устраивает на данный момент, его развитие отношений устраивает вот так. Вы пытаетесь взять инициативу на себя, и его это очень разбивает. Он боится будущего, он боится, что он не справится, если вы более серьезно уже запланируете отношения. Сейчас даже, знаете, может быть, не дело в возрасте, да, что вот молодые, да, сходятся там 20, там 18, 25 лет, неважно, да. Здесь может быть и о тех людях идти речь, которые уже прошли достаточно опыт, да, жизни. И мудрости уже набрались. И он где-то боится подсознательно ошибиться. А вдруг я опять что-то сделаю, помните вначале, что я что-то сделаю не так, потому что ему из прошлого стало что-то приходить, где он боится совершить ошибку. И боится сам сломаться в этих отношениях. Ну, давайте посмотрим. А чего он хочет? Вот еще раз сейчас вот разберем, прям поглубже, да? А чего он хочет от ваших отношений? Чего он хочет от ваших отношений? Ну, вот прошлое пошло. Сейчас мы и разберем. Вы знаете, в прошлом, я говорю, он так жаждал союза, может быть, рано женился, да, может быть, ну, рано на него нашло то, что он считал, что он уже готов к семейной жизни. Здесь десятка кубков вышло, да. Но женщина, которая с ним была, она его использовала. Она была к нему и холодна, и, может быть, даже старше была него. И она много с него соков высосала, я вам так скажу. Это именно из прошлого. Он тогда считал, что она судьба, и они будут всю жизнь до конца дней вместе. Но она разбила ему сердце. Она просто его растоптала. Все. И он, когда отправился в дальнейшем в жизнь, он вообще хотел быть один. Долгий период он был один. Даже если там были у него женщины, да, там, в плане интима, да, или просто, может, на свидание там ходил, общался с кем-то, это уже было сердце закрыто. Он его закрыл так, что он просто не видел уже, так сказать, этого счастья в мире. Он не верил в него.
Потому что, я говорю, он, знаете, вот такой старовер, да, хотел все с самого начала, там, с молодости и до старости вместе. Но не получилось. Ему очень плохо было. Он себя потерял. Смотрите, какие карты. Тройка мечей, десятка жезлов, четверка мечей, пятерка мечей. Это, грубо говоря, он себя похоронил. Вот скажу вот так. Он похоронил свою всю веру в любовь, в счастье, во все остальное. Потом встретил вас, потому что вы с ним притянулись, говорю, на одной волне, как зеркала друг друга, как родственные души, да, которые вместе смотрят, вместе понимают этот мир. То есть в вас горел огонь, и вы в нем зажгли этот огонь обратно. Вы зажгли как маяк себя и его. И наоборот, и вы его встретили. Мы сейчас разбираем, потому что его карты показали. Но, скорее всего, и в вашей ситуации, я вам вначале говорила, что у обоих у вас может быть пройти так, что вы пережили уже достаточно тяжелое время. Он сопротивлялся, конечно, этому всему потоку, потому что, говорю, по натуре король жезлов, он пытался себя вытащить из этого всего, но далось ему это очень тяжело. Вот поэтому он сейчас боится. Он боится, он душой вас любит, может быть, не настолько еще укрепился, может быть, вы недавно начали свои отношения, и он еще, как сказать, не убедился в том, что вы это настоящего опора, да, как говорится, поддержка и женщина на всю жизнь. Вот говорю как есть. Он этого хочет, но он боится, потому что, говорю, он пережил вот очень большую боль, потерю, страдания. Причем парень-то хороший, то есть он, говорю, с такими чистыми намерениями шел в те отношения. Туз Пентаклей, он прям боготворил этого человека, я вам скажу так. Его наполняло, то он прям, как мальчишка, да, бежал, летел на крыльях любви. Думал, вот так вот мы здесь вот в тихом, укромном месте проживем свою жизнь, да, там, в домике возле озера, да. И все. А так как она была королева мечей, это как самка богомола, я их называю в таких случаях, да, женщин. Бывает, энергетика прям считывается, что забрала с него все, что ей нужно было, и ушла. А он остался вот так. И поэтому ему сейчас очень страшно. Не вините его сейчас, не думайте о том, что он вас не любит там, или не хочет с вами быть. Нет, ему просто тяжело еще в это поверить. Ну, давайте посмотрим на ваши перспективы, да, будущего. Что вообще скажет Вселенная на ваши отношения? Вот у нас началось все с того, что он сейчас, да, сидит и думает, какой выбор сделать. Но так как его прошлое отягощает, он тормозит, очень сильно тормозит. Скорее всего, вы ему поставили условия или всем своим видом показали ему. И вот у него сейчас перед ним стоит выбор. Ворвется по судьбе так, я скажу, что ему придется для себя это уже принять. То есть судьба сама сейчас встанет на сторону, что вы та женщина, которая ему нужна. Сколько бы он ни блуждал, может быть, пока так, помните, я вам говорила, да, что меня все устраивает, давай так поживем, грубо говоря, да. Сколько бы он ни пытался, судьба повернет все так, что у него эта энергия все больше и больше внутри начнет нарастать, что нужно сделать выбор. А выбор нужно сделать по сердцу. В данном случае здесь не между двух людей идет, здесь именно по сердцу идет в нашем раскладе, да. И он откроется, он готов будет идти дальше. Потому что по его карте король жезлов, я говорю, потенциал огня у него не утих. Вы в нем его зажгли. И он примет это решение по сердцу, по справедливости. Потому что он поймет, что это судьба. Что то все было просто кармический опыт. Либо, как говорится, глаза были розовыми очками закрыты и встретил не ту, которая нужна. А сейчас ему судьба скажет, ты готов. Это то, что ты искал. Замечательно. Сейчас, девочки, сейчас.
После разрушенного мира его он сможет строить, наконец-то, счастье. То есть именно семью, и он поймет, что от него очень много зависит, что если сейчас он не сделает этот шаг, он вас может, ну не то что потерять, да, он может упустить время, да, так скажем, упустить какие-то прекрасные моменты, которые можно сейчас отпустить этот страх и просто ворваться дальше в ту жизнь, которую он так когда-то мечтал. Когда он был, может, моложе, да, там, или, может, с детства были такие мечты найти ту женщину, прожить с ней всю жизнь. Он поймет, что это разрушение, которое с ним произошло, наоборот, дало ему понимание, чего он на самом деле ты теперь хочет. И благодаря вашему свету и вашим отношениям с ними, я говорю, дайте ему сейчас время. Не давите на него сильно. Я говорю, парень хороший, он идет к вам, и просто ему надо разобраться, да, то есть идет к вам навстречу. Солнце. На это солнце, ради этого солнца, ради вот будущего светлого он будет делать. Потому что он поймет, что он вас искал. Смотрите, эта карта, вот здесь тройка жезлов, тут если... Сейчас, подождите, настрою. Вот тут лань стоит. Она как бы мистическая здесь животное, и вот он очень давно искал именно ее. По легенде, в этой колоде это его жена, то есть родственная душа. Это колода кельтов, да? И вот здесь он ее искал. И вот сколько он в одиночестве прошел этот путь, все, что это его и привело, вот все, что он перетерпел, его привело к вам. Да, сейчас этот ряд досмотрим, я итог вам еще скажу на ваш дзен. Он устанет сидеть, вот в ожидании чуда, так скажем, помните начало, да? И он наконец-то возьмет на себя ответственность, что я император, я вырос, я могу. Я уже не просто король жезлов, я очень самодостаточный мужчина. Я могу вложить сейчас в эти отношения весь свой потенциал, который вы ему помогли вернуть. Вот сейчас я говорю, подайте ему чуть время, ему чуть-чуть осталось его собрать, ну, как бы себя по кусочкам до конца внутри, чуть-чуть ему осталось. Завершится этап вот этой вот меланхолии прошлого. Во-первых, его интуиция будет сильно вести. Вы его ведете через, у вас связь еще и на подсознании есть, на ментальном уровне есть. Завершится вот этот весь момент, и те страхи, все, и на новый этап выйдет. Он решит, что нужно что-то большее. То есть мы начинали с того, что ему нужно принять решение, которое вы ждете, он его сделает. Давайте спросим совет сейчас. Для вас именно давайте спросим совет от ангелов. Что вам сейчас в этих отношениях сделать? Может что-то вложить, может пока наоборот, ну, то есть отстраниться, не давить ни на кого, просто поддерживать, да? Что вам нужно сделать сейчас? Вот смотрите, да, как бы здесь мы про вас не спрашивали, но карты подтвердили опять. Он сейчас в этой клетке, потому что, говорю, система его жизни, образа и мечтаний, которая его привела, она привела его в свое время вот в эту клетку. То есть головой он очень многого боится. Восприимчивость у него сейчас поменяется, он увидит вас, увидит себя. То есть откроется у него то, что должно прийти. И цепляние за прошлое уйдет. Я говорю, он цепляется за прошлое. А вам нужно сейчас воспринять его боль. Ну, то есть не на себя ее перетягивать, да, и тоже там начинать с ним переживать, а понять его. Что в свое время его бросили как ребенка, и это для него большая травма. Он прошел очень тяжелый путь, вот прям как вот здесь вот шел по вот этой вот пустыне. Помогите ему сейчас. Объясните ему, что пусть доверится жизни. Вот чего он хочет, да, пусть он послушает свое сердце, послушает свою интуицию, душу, да, попробует побыть наедине с собой. Помогите ему как бы вот так вот, как-то направя его мягко, да. Ну, смотрите, опять же, смотря какой человек. Есть кто более к духовному, да, склонен. Есть кто больше прагматик. Попробуйте подобрать к нему ключ. Он борется, ему из-за этой борьбы, смотрите, прям как ему тяжело, он аж покраснел весь. И вот эти перемены к нему и придут. Потому что вы его источник, понимаете?
Поэтому сейчас вам что нужно сделать? Последняя карта на сегодня. Мечта. Вот его мечта, помните? Человек, ну, я вам скажу, мужчины, да, женщины больше в основном мечтают о том, что я с детства, да, там строю планы, выйду замуж, будет большая семья, большой дом, так. Мужчины, они более в этом направлении, ну, не всегда встретишь человека, который именно так мечтал. Потому что мужчины, они более прагматично начинают строить, да, свою жизнь с молодости. Не будем сейчас в это углубляться, но вы меня поняли, я думаю, о чем я говорю. Вот его мечта. И вы у него уже пришли. А он вот так всегда смотрел на тех, у кого эта мечта, ну, как бы осуществилась. Вот чего он хочет на самом деле. То есть я говорю, вы его источник, вы в нем это пробудили. Только не давите на него сильно. То, что вы его подталкиваете, вы делаете правильно. У него все придет. Дайте ему сейчас время. Есть сила помочь ему пройти вот этого дьявола. Потому что дьявол его сейчас искушает, шепчет и тянет. Это его тень. Не то, что да, там к нему кто-то приходит и говорит, делай так. Это именно его тень, его темная сторона того прошлого, которое он оставил. То есть та боль, от которой он до сих пор зависит. Помогите ему это пройти. И он сможет строить свое счастье с вами уже как император. Как настоящий, крепкий, надежный, верный мужчина. Ну, император сам за себя говорит. Благодарю вас за то, что были со мной сегодня. Пишите. Очень важно, как откликается у вас. До скорой встречи. С вами была Лика.